сегодня с утра по представлению главы национальной полиции Князева Сергея Николаевича мною был подписан приказ о назначении первого заместителя главы национальной полиции э -э, господина Аброскина. Вячеслав Васильевич работает три года в Донецкой области, э -э, прошел самые тяжелые испытания во всех горячих точках, где какие только вы вспомните он был, начиная от э -э, Славянска, Краматорска, Иловайска, Дебальцева, Мариуполя, Широкина, везде давал отпор и очень четко проводил нашу линию. Террористы объявили награду за его голову, но хочу подчеркнуть для каждого из вас, что в Донецкой области самый низкий уровень преступности во всей Украине. Вот такой парадокс, что при фронтовой области, при всех ситуациях, которые там происходят, мы имеем самый низкий уровень преступности. Благодаря той той системе превенции, которую Абруськин выстроил в Донецкой области. Благодаря тем инновационным моделям, которые были внедрены. Я отдельно подчеркну инновационную модель мониторинга безопасности в Мариуполе, которая неоднократно уже представлялась на основе интеллектуальных камер, которая дала феноменальный эффект. Работа Вячеслава Васильевича всем видна гражданам Украины той позиции полиции, которая есть в Донецком регионе. По образованию он сотрудник криминальной полиции. И его назначение сюда достаточно естественно, потому что блок криминальной полиции – это то, чему он посвятил всю свою жизнь, ну, по крайней мере, до войны. Вячеслав Васильевич, мы вас ждали, вы пришли, закатываем рукава, работаем дальше. Последние и данные Канадского университета показывают о том, что мы стали на третью позицию после сброенных сил по уровню доверия населения к полиции Донецкой области. Довольно много было сделано, но это было сделано в составе команды, которая работала на военную область, не только Донецкую, но и Луганскую. У нас не было ни техники, ни оружия, ни бронежилетов, ни касок. В итоге в настоящее время у нас есть абсолютно все, и мы шагнули довольно далеко вперед, создав Серьезный комплекс аналитический, информационный, который работает на обеспечение безопасности всей Донецкой области. Я думаю, это я занимался всем комплексом того, как первый руководитель Скажи, полиции Донецкой области. Угу. Ну а действительно, глава Национальной полиции прав, все 20 лет своей работы я посвятил работе в криминальном блоке. И первый заместитель действительно является лицом, который отвечает за организацию работы по борьбе с криминальной преступностью. Чем я и буду сейчас заниматься? На этой должности.